Пришла мне, значит, посылка из Китая. Якорь у меня был сгорел, заказал его в Китае. Ну, почти подошел. Почти подошел. Но есть один момент. Кто знает, что это такое? Умный меня поймет, ну а дураку, наверное, все равно. Болгарка работает. Смотрите прикол. Нормально, да? Как вы думаете, могли бы вы такой болгаркой поработать? Ничего страшного не произошло бы.